Чихание – это общий и одновременно индивидуальный рефлекс, который помогает избавиться от раздражителей в носу. Подавление чихания может значительно увеличить давление в дыхательных путях, что может привести к повреждению глаз, ушей или кровеносных сосудов. Хотя это происходит редко, но такие осложнения, как аневризма головного мозга, разрыв глотки или коллапс легких, могут возникнуть. Вместо того, чтобы подавлять чихание, рекомендуется избавиться от аллергии или раздражителя, вызвавшего чихание, либо просто чихнуть в салфетку. Важно не задерживать дыхание во время чихания, чтобы избежать возможных опасных последствий.